Я вновь вас приветствую на канале Петрус. Это я. Продолжаем Chicken Police. Может, чашечку кофе а-ля Zip? Мы сюда не кофе пить пришли, Марти. Zip всегда говорит меньше, чем знает. Надо допросить старую мусорную банду. Раз он простил нас за то, что мы разнесли его кафешку в тот раз, он никогда не простит нас, Марти. Но мы спасали его шкуру столько раз, что у него просто нет выбора. Надеюсь, ты прав, старина. Так. Ну чё? Вперед, допросим. О, пернатые боги! Из 2000 забегалок в этом городе вам нужно было залететь сюда, да? И тебе привет, Zip, как дела? Проблем не было до сих пор. Не устраивай сцену, мы просто зададим пару вопросов и уйдем. В этот раз мы даже не будем устраивать здесь погром. Что скажешь? Скажу, что давайте сделаем это очень-очень быстро, цыплятки. Расслабься, приятель, мы сделаем все быстро, как Колибри. Я вам не приятель, и вам до Колибри, как мне до белого медведя. Забавно. Да ладно, Zip, не суди себя так строго. Хорошо. Чайка? Черт, что это? Писака забыл. Понюхивать пикантную новость. Думаю, я все еще должен ему мощный хук с левой. Что он опять натворил? Ничего, просто хочется ему вмазать с тех пор, как познакомились. Понимаю. Что это за тип? Ну-ка, давай-ка. Привет, Тимоти. Писаки не празднуют Новый год? Привет, ребята. Как же я рад вас видеть. Сразу отвечу на вопрос. Вообще-то нет. В общем, это точно не про меня. Я всегда там, где новости. Ага, и где же сейчас новость? Я ее нигде не вижу. Она только что вошла в дверь. Так это мы? Думаю, придется тебя огорчить. Пернатые копы снова в сборе? У меня не получится сказать это спокойно, да? Не получается. Нет, Тимоти. Получится. Мы не работаем, просто немного отдохнуть решили. И я вам не верю, парни. Придется, Тим. Это мы посмотрим. Понятно, под нас что-то нюхает. Так, странный список имен, испуганная кошка, испуганная Zip и Мерфи. Ты не молодеешь, приятель. Ты не молодеешь, приятель. Кто бы говорил, ты-то будто ночей не спал со времен сотворения дикой природы. По правде сказать, я всю жизнь ночей не спал. Поспишь, когда голубой сон начнется. Глубокий сон начнется. Сам что планируешь, помереть за барной стойкой? Само собой. У тебя идея получше есть? Ну, есть парочка, но тебе как-то даже пойдет. Знаешь что? Коза, мать твоя. Странно список. Филмор. Мы еще встретили Филмора. Филмора? Это кто такой? Старый, ворчливый, облезлый сокол. Манера у него даже хуже, чем у меня. Никого не напоминает? Ты про Марлоу? Раньше он был Марлоу, теперь он Фил Марлоу. Понятно. Так он еще не помер? Я почти не удивлен. Говорят, этого старика ничего не берет, да? Это так, он дал нам кое-что. Возможно, это важно. Так, испуганная кошка. Мы поговорили с Наташей. Она напугана. Но быть девушкой самого влиятельного гангстера в городе не лучшая страховка. Дело не в этом. Кто-то оставляет оскорбительное послание, и ей кажется, что ей угрожают. Я только знаю, что каждый второй муж в городе хочет ее, а каждая вторая жена хочет свернуть ей из-за этого шею. Больше ничего. Спасибо, Zip, но это нам никак не помогло. Но и не помешало, верно? Да, перетряпать. Ну, говорите, не злите меня. Я весь внимание. Мы только что были в Царь-клубе, Zip. Как думаешь, кого мы там встретили? Попробуй угадать. Это было его величество Хобарт Ибн Уэслер, крысиный премьер-министр? В точку, приятель. Какой сюрприз? И что? Что вы хотите знать? Просто я ничего не знаю.
Конечно, не знаешь. Пара вопросов. Давайте, ну побыстрее, ладно? Понятно, короче. Погоди. Последние вопросы. Посмотри, Зип. Святые угодники, что это? Список гостей на дне рождения короля? Кстати, неплохая версия. О чем тебе это говорит? Это список из таких высоких кругов, что я сам там не бывал, так что не спрашивайте. Короче, это... момент, там что-то еще появилось, да? Нет. Ничего, ну-ка, давай просто... Господи, кажется, выглядит даже хуже, чем в прошлый раз. Ну, возраст его есть возраст. Кстати, ты, кажется, набрал пару килограмм. Что? Я? Не смеши. Я вешу столько же, сколько и всегда. Ага, конечно. Так, ну и чё? Мы поспрашивали, чё толку? Так, чайка что-то нюхает. Тимоти Солтауотер. Шумный, несносный и чересчур активный. И еще, к несчастью, фанат пернатых копов. Писака Тим. Настоящее имя Тимоти Солтауотер. Ё-моё. Кусок перьма. Вечно сует нос вне в свое дело и лезет под шкуру. Стоит признать, что он делает лучшие журналистские расследования в городе. В прежние времена во многом благодаря ему пернатые копы стали настоящими звездами. Понятно. Помнишь, как Зип заставил тебя мыть посуду всю ночь? Помню ли я? Это невозможно забыть, у меня перья еще неделю мылом пахли. Ну, хоть раз запомнил. Ну, хоть урок запомнил, не выходи из дома без бумажки. Потому что напарник тебя не выручит. Слушай, а не ты ли пошел сегодня за куревом без бумажника? Ну, здесь другая ситуация. Конечно, конечно. Так, ладно. Куда двинем? Воскресный коттедж. Опять туда? Ну хотя да, там. Ну-ка, поехали еще раз. Вход. Так, по итогу, воскресный коттедж. Нахрен мы сюда вернулись, если здесь никого нету? 37. Посмотреться еще раз не помешает. Куда тогда, если не сюда? Так. Скок-дог, полицейский участок. Давай в полицейский участок. Даже не знаю, Соня, что мы тут делаем? Надеюсь, мы сможем узнать что-нибудь про Наташу и Ибна до того, как наведаемся в воскресный коттедж в цветок Вилли. От Филлиса и Ройса? Ну, вообще-то я не о них думал. Ага, я так и понял. Так, это Филлис и Ройс, но нам не до них. Так, у нас есть офицер Баркман, офицер Жардин, Боска. Боска, ты по-любому что-то знать можешь. Филмор Лоу, странный список имен, Наташа Кошенко. Фирма Лоу. Еще помнишь Филмора? Филиппа? Конечно, помню. У него сейчас та еще репутация с этим псевдонимом Филмор. Я его только что встретил. Земля круглая, да? Знаешь, чем он сейчас занят? Насколько я знаю, он расследует мелкие дела по шантажу и вынюхивает бедняк, изменяющих своим женам. А еще, он не навязывает в какие-то дела, о которых недавно весь город гудел? Не ввязывался? Даже не знаю, его здесь давно не видели, хотя раньше часто заходил. А что, он опять влез в какие-то грязные делишки? Может быть, Боска. Не уверен, что он захотел бы наступать на те же грабли. Мудрое решение. Странный список. Наташа Кошенко. Слушай, Боска, что ты слышал про певицу Наташу Кошенко? Ты про эту бабу, которая шалит с Ибаном Уэслером? Говорят, она сокровище, но кошки не в моем вкусе. Старый пес такой закалки, знаешь, когда он кошек гонял по району. Такой прям седой. Лютый ты расист, Боска! Не поймите меня неправильно, у меня к кошкам вопросов нет, просто аллергия. Не могу даже рядом стоять, даже дела с котами не беру. Браво, надо было и мне такую отговорку использовать. А что, твое расследование связано с ней? Что? Нет, конечно нет, мы просто только что пришли с ее шоу, поэтому спрашиваем. И как она? Скажу так, стоит тебе ее увидеть, сразу о своей аллергии на шерсть забудешь.
Правда? Может, когда-нибудь схожу посмотреть. Слушай, Боско, что думаешь про этот список? Может, этот список гостей какого-то модного бала? Это влиятельные животные, я их сразу узнал. Кинозвезды, политики, даже парочка из Совета 12, если я не ошибаюсь. Ты прав. Вы их шантажируете? Если да, то я с радостью приму большую срочную косточку в обмен на молчание. Хватит валять дурака, Боско. Это не связано с нашим делом. А что это вообще такое? Мы тебе не расскажем. Понятно, надо было с ним вообще молчать. Так. Старый добрый Боско становится таким же старым пнем, как и мы. Конечно, помнишь, какой он был зеленый малыш Щенуля? Нам сначала даже нужно было с ним нянчиться. Надо признать, он талантливая дворняга, но от грязи, которая заполнила Клавиль, никуда не скрыться. Он доберется до всех, так или иначе, да? Так или иначе доберется Марти. Так, Моника. Хобарт и Муаз, странный список. Наташа Кошенко, Оливия Блэквик. В базе есть что-нибудь на Оливию Блэквик? Это помощница Ибн Уэслера. На нее у нас нет досье, но есть несколько других Блэквигов. Горный козел, Ворона, Кайман. Ворона, лет 30-35, светская персона. Может, мы попали в точку? Теодор Блэквик был достаточно влиятельным банкиром, пока не стал банкротом. Он умер несколько лет назад, но его дочь могла остаться в тех же кругах, что и Ибн. А раз они потеряли деньги, она устроилась помощницей. Да, похоже на правду. Но это большой город, Сонни. Возможно, есть и другие вороньи семьи с фамилией Блэквик. Спасибо, Мон. Всегда рада помочь, ребята, если, конечно, это недолго. Знаем, уже уходим. Так. Так, что получается? Есть вероятность того, что у нас... Так, стрельбище. Рабочая зона. Здесь кроводеры, я не хочу с ним пересекаться. Согласен, напарник целиком и полностью. Давай не будем светиться. Так, у нас тут мистер Джардин, одна из 7 женщин-офицеров в полицейском участке Клавиля. Офицер Бартман, стойкий коп и дикий зверь. Так, ну короче, нам никнем. Полицейский герб. Так, ладно, давай тогда мы еще поспрашиваем. Хобарт и Бонус. Угадай, кого мы сегодня встретили, Мон? Короля Гектора Третьего? Даже лучше, того, кто приказывает королю? Погодите-ка, Хобарта Уэслера? Да, пух побери, Хобарта Ибн Уэслера собственной персоной. О, и ты выжил? Ничего себе достижение. Давай серьезно, слышала, что он хочет уйти с черного рынка? Говорят, он хочет отбелить свое имя за счет какого-то заменителя мяса. Такое имя будет сложно отбелить. Это героическое невыполнимое задание. Я не слышала, что... Но это интересное дополнение к тому, что я знаю. А именно... Ибн в последнее время странно себя ведет. Он передал большую часть дел на одного из своих головорезов, Микки. Его еще называют мясником, полукровкой и убийцей. Мы однажды имели удовольствие с ним встретиться. Больше ничего не знаю, мальчики. Это немного, но хоть что-то. Буду держать ушки на макушке. Спасибо, Мон. Так. Наташа Кошенко. Мы сегодня в царь-клубе видели неплохое шоу. Рада за вас. Наташа. Наташа. Она пела новую песню. Еще она пела о том, почему позвала нас, то есть меня. И... Это закрытая информация, куколка. Проехали. Эта женщина у меня из головы не уходит. У нее такое загадочное прошлое. При личной встрече я из нее тоже немного вытяну. Таким, как она, всегда есть что скрывать, Соня. Думаю, из-за этого мужики от них с ума исходят. Знаю еще одну дамочку, которая полна загадок. Да? Как ее зовут? Я пробью ее по базе.
Марти, заткни клюв. А, так ты про меня, что ли? Загадочно, полно секретов и грациозно. Я этого не слышала, Марти. Так, странный список. Слушай, Мон, надежный старый друг сунул мне это в руку. Можешь посмотреть? Ничего себе список. Интересно, что это за цифры? Может, дата? Нет, это что-то другое. Мы тоже так думали, но зашли в тупик. Ты читаешь много документов? Видела там что-нибудь подобное? К сожалению, нет, мальчики. Именно впечатляют. Да, но это может быть что угодно. Богатей собираются по самым разным поводам. Наверное, это вот тайная секта. Может и так, но это может быть что угодно. Извините, больше ничем не могу помочь. Ничего, Мон, спасибо, что уделила время. Хотя, постойте, кое-что вспомнила. Хватит дразнить нас, Мон. Вы заметили, что в списке одни мужчины, да? Ага, конечно же, мы заметили, да. Спасибо за наблюдательность, Моника. Забудьте, я же просто секретарь. Итого, у нас это сплошь мужики. Итак. Пройдемся. Так, кодекс. Что тут у нас по кодексу? Хотя Клавель представляет собой монархию, реальная власть и полномочия находятся в лапах не только короля, но и Совета 12. Как считает большинство зверей, сам король всего лишь марионетка и символ. Совет составляет самые могущественные после короля звери в городе, в числе которых не только политики, но и влиятельные бизнесмены. Гектор III, или как его зовут большинство зверей, король Лис, является третьим в династии Фалуа. Хотя Клавиль небольшое государство, его король является одним из самых влиятельных зверей в дикой природе. Это связано не с реальной важностью города, а с богатством его отдельных колоний. Я вот как все закручено. Итак, что, вернемся теперь в воскресный коттедж. Итак. Где кошка эта долбаная? Может, звякнуть кому надо? Я в тупике. Ну что, мы вляпались, да? А можно открыть это? Ну-ка. Понятно. Итак. Мартин, камин кажется тебе таким подозрительным, как и мне? Похоже, никогда не пользовались. Может, там вход? Здесь в каждой комнате радиатор, значит, есть центральное отопление. Тогда зачем камин? Для красоты? Так, а может где что нажать надо? Погоди, может... Камень, может, книжечку, может, какую-нибудь, погоди, может... Так, странная скульптура, Молли нравились такие вещи. Может, это пропадает отсюда и... Даже не договаривай, Марти. Так. А я могу как-нибудь с чем-нибудь повзаимодействовать, что ли? Семейное фото. Посмотри на одежду. Эта семья имеет отношение к военным? Возможно. А может, это ставанская мода? Твоя интуиция не перестает меня поражать, Марти. Что бы я без тебя делал? Вот так вот. Так, и чё? Часы. Чё мы тут забыли вообще, в принципе? Семейное фото. Тело, камин, странная картина. Красота. Ага, это точно. И все? Чё на ней изображено-то? Так, телефон. Звякнуть кому-нибудь можем? Можем. Но мы позвонили, чтобы полиция приехала. Почему никто не приехал до сих пор? Выход. Может, что во дворе? Так, скажи мне. Вход, туфля. Туфлю мы смотрели. Это наша тачка. Дробовик мы с собой взяли. Мы зашли сюда. И все, тупик. Телефон, выход, а тут что можешь? Да нет, нельзя тут ни с чем взаимодействовать.
Почему здесь можно взаимодействовать вот с этой бильбердой? Куда мы еще можем быть? Скок-дог, полицейский участок и все? Так, а что у нас по этим? СН могут быть инициалы, место, компания, клуб. Понятно. Че у нас, может, это есть номер этой Наташи Кошенко? Не-не-не, назад. Давай зайдем, чтобы не простудиться или еще чего-либо. Так, места, люди, кодекс, статистика, подсказки. Ну давай. Не, в самый конец давай. Итак, последний шанс. Дебора мертва, а на ее спине тоже написано шлюха. Что тут? Наташа пригласила меня в воскресный концерт, чтобы что-то показать. В любой другой ситуации я был бы рад, но я сейчас переживаю. Угроза или скорее угрожающее слово в сообщениях для Наташи шлюха. Коротко, но емко. Я узнал только несколько имен списка, который Филмор сунул мне в руку, но все они из уважаемой элиты Клавиля. Похоже на список гостей на свадьбу, но что-то я сомневаюсь. Так, и вот, последняя. Дебора мертва, на ее спине написано шлюха. Следствие зашло в тупик. Знаешь, меня здесь не должно быть сейчас. Же Новый год. Мне бы веселиться, а не разбираться с этим пометом. Поздно включать заднюю. Я же сказал, что это будет та еще поездочка. Ты сказал, что это займет всего пару часов, и там нет ничего такого. А ты поверил? Да, как идиот. Приплыли. Так. Здесь больше нет ничего полезного. Может, во рту где-то что-то есть, я не знаю. В руках ничего нету. Под ногами, под коленями. Да нет вроде ничего. Телефон. Есть что-нибудь тут рядом? Да звонить-то и некому-то, в принципе. Чё делаем-то? Чё с камином не так? Чё нажать надо? Здесь в каждой комнате радиатор. Да, это понятно. Так, вы говорите про радиаторы, да? А я говорю про то, что надо, может, нажать на что-то, я не знаю. Где тут можно с чем повзаимодействовать, да? Что за листок? Книги. Есть что, может, какая-нибудь захочет мне открыть потайной дверь? Никто не хочет. Никто не хочет. Может, рычаг где какой? Итак, здесь в каждой комнате, говорит, есть радиаторы, да? Где радиатор? Я не вижу радиатор. Так. Скок-дог. Полицейский участок. Ну, давай в полицейский участок опять за стрельбищем можем зайти, да? Тренировка по стрельбе, выход. Марти, поговорить. Может, сейчас не лучшее время говорить это, но у меня плохое предчувствие насчет вечера. Мог бы и раньше сказать Соне. Ты еще можешь дать заднюю, останешься здесь, настреляешься в волю. Еще чего, какое бы безумное перемо нас не ждало, это гораздо лучше, чем умереть от скуки. Уверен, скучно тебе не будет. Надеюсь, что нет. Ёлы-палы, тренировка по стрельбе, пушки, Марти. С кем бы еще? Так, тут что бы с кем? Полицейский герб, кофейный автомат. Не пей это дерьмо, Марти, не поздоровится. Сони, мне от тебя не поздоровится. Я не знаю, что делать. Как дела, парни? Пока тихо, Соня, но раз вы теперь снова работаете вместе, можно ждать веселухи. В смысле? Шутишь? В прошлый раз вы устроили пальбу в театре и подстрелили друг друга. Это был сложный вечер. Конечно, сложный. И все? Я думал, двигаем сюжет дальше, оказывается, нет. Но здесь горит значок, значит, сюда. Чё мы теряем? Чё-то из виду упустил. Туфля.
Заберем? Еще чего, если хочешь, куплю тебе такую, это дело полиции. То есть настоящих копов? Думаешь? Почти уверен, гребнем чую. Мясник, тебя побери, хорошо, что у меня с собой пистолет. Или 2. Ты хоть когда-то без него бываешь? Это точно. Так, ну здесь, ну все такое вот слово. Ты написал? Все высечено у меня в памяти. Зараза. Так, ну и чё? Чё-то я ставлю, что что-то с камином. Только чё? Видишь, вон, даже вон. Где-то она поворачивается. А мы можем туда что-нибудь кинуть? Там, смотри, вот, не можем. А я могу взаимодействовать с чем-нибудь? Вот я хочу взять... Как-то я не понимать. Твою мать. Так. Семейное фото. Странная скульптура. Странная картина. Чё? Ну, обнови, если хочешь кофе. Я тут в тупике. Шерлок Петрусь в тупике. Да я не знаю, что-то двигал, сюжет двигал, а приехал куда-то. Труп. Все осмотрел, вот даже подсказки включаю, что с чем можно взаимодействовать. Вот я ставлю на камин то, что они говорят, типа, он, видишь, там как будто счет. Похоже, никогда. Здесь в каждой комнате, тогда зачем камин? Для красоты, типа. Но как его проломить? Я вот тоже думал, может где книжечка какая-то открывать, может полено взять. Я уже головой готов влететь в этот камин, чтобы пробить эту стену. Где что нажать? А тебе что-нибудь из другой комнаты можно взять? Нет. А, стоп, назад вернись. Чё? А вот тут не сильно ярко, Я нажимал это все. но... Да, я же... И на самой? Да, и на саму эту тыкал. Я не знаю уже, я и здесь тыкал, и по камешкам тыкал, и по книжечкам тыкал, по дровишкам вот тыкаю, вот, по полешечкам. Ну не работает! А выше что-нибудь? Здесь с этим я пытался взаимодействовать. Ну-ка, может, где нажать можно на картину, может, где? Тут рядом, чё? Да иди в очко! По идее, вот это повернуть еще. Да я тоже думал, но ее не это. Вот с ней, видишь? Молли нравились такие вещи. Может, это пропадет отсюда. Даже не договаривай, Марти. Видишь, я говорю, я... Опа! Вот оно где! Все, спасибо. Можешь кофе мне сделать, муза? Давай, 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 спасибо. Черт, как прямо в приключенческих романах богатые все психи. Это точно. Прекрасно. Вот. Не может быть, это какая-то... Да, Марти, это загадка. Но это бессмыслица. Зачем использовать что-то настолько простое, когда код из 4 цифр почти невозможно? Это просто прихоть, либо здесь есть какой-то смысл. Возможно. 4 животных на 4 места. Что это значит? Думай, Марти, где ты видел 4 животных, у которых есть что-то в лапах? Где я видел? Тут даже... Ну вот, коты. Так. Нельзя брать с собой это, но можно запомнить, что то, что мы видели. Так, точно, товарищ Орел. И что мы видим? Да. А тут вообще что? Барашка, овец, лев, тигр. Прикол. Так. И чё? Я просто тут не понимаю. Чё я тут вижу? Кто-то куда-то смотрит или что? Они все на меня пялят. Как будто я им должен. Итак. Целый мы открыли, от этого легче не стало. Баран, тигр, лиса, лев, орел, собака или волк. И опять цапля. Где мы видели, где... О, погоди-ка, момент. А в сумочке у нас тут что? Не особо-то чё. Птица, собака, носорог, гепард. Но это вообще не то. Тут что у нас? Хрен его знает. Так, ну давай, просто я пока других подсказок не вижу, кроме вот этой вот. Что тут написано? Молли, жена моя в отставке. Причем же ты?
Птица, собака, носорог. Птица, собака, давай. Здесь нету ничего подобного, чтобы типа носорога. Так, где мы что видим? Где что видим, где что видим, где что видим? Странная картина, странная скульптура. Здесь кошки. Что здесь? Странная, очень странная картина. Ох, а где мы что видели? Так. Тун. Сомневаюсь, что это как-то связано с кодом. Там. Так. И в пати коловрат. Так, ну надо же как-то открыть. Где что видим? Где что видим? Где ничего не видим? Ничего. Я ставлю на семейное фото почему-то. В белом, эти в черном. И чё? Что пытаешься мне сказать, Наташа? Ну и ну. Давай выйдем. О, тут у меня глюки? Да нет. Много карта. Сколько? Нет, ничего нового не появилось. Слово шлюха и все. Ну давай опять копать. Чё, где, зачем, почему? Так. Старший, младший. 4 вокруг 5. Что пытаешься мне сказать, Наташа? Не знаю, давай смотри, с птичкой мы разобрались. Давай с картиной думать. Может, на картине что разглядим? Красота? Ага, это точно. Так. Что, может, под каким-то углом как-то что-то увидеть, может, можно? Где тут что? Как? Я не понимаю. Где тут что и как можно? Ну-ка. Сфоткать да перевернуть хоть что ли попробовать. Может, что пойму. Ну я охренею, если это действительно так. Нет, это мое воображение явно. Нет, ничего не поменялось. Так. Да пес его знает. Нет, точно не то. Чё не так с этой картиной? Да, красота. Так, картина стоит здесь. Камин. Так, где тут что еще? Бездыханное тело. Так, что? Ну там нету, он сказал, ничего путнего. Сколько ей было? 20-25? Да, что-то типа того. Что нам с ней делать? Ничего, мы можем позвонить в полицию. Анонимно, естественно. Да позвонили мы в полицию, позвонили же. Мы же звонили в полицию. 5, 1. Нет ответ. Хитрожопая. Так. Где-то, может, тут есть где-то какие-то знаки, я не знаю. Где мы видели еще? Так, ну-ка, погоди. А может, герб полиции, который мы видели? Так, сейчас прокатимся по картам. Так, герб полиции. Сомкнуть ряды, защитить корону, служить народу. Брать на лапу, получать по шее от шлюх, жрать и жреть.
Понятно. Герб города. Вот! Это уже ближе. Ты замечал, насколько лев и лиса больше остальных животных? Знаешь, может, все животные равны, но некоторые из них равнее остальных. Так, вот почему наш король лис, а не овца или птица, да? А ты начинаешь улавливать, хоть и туго соображаешь, детектив. Так, вот. Цапля. Блин, хреново вижу. Так, вижу лиса, лев, цапля, лев. А там кто? Конь? Или кто это? Ладно, подберем. Цапля, лев, лиса. Да хорош. Так, слева цапля, лев, справа внизу лиса. Хорош. Вот. Уже, мозговая деятельность. Так, давай. Цапля, лев. Тут у нас лиса. Это волк? Да. Лиса. А тут сейчас будем подбирать барашек. И сразу же 3-очковым. Приехали. Что это такое? Фрагмент какой-то картины? На ней какая-то закорючка. Подпись художника? Непонятно. Так, что мы? Все у нас закрыто, туда нет. Так, что у нас тут? Дай посмотреть-то хоть. Мы это нашли? Этот фрагмент картины. Судя по тому, как хорошо он был спрятан, Наташа хотела показать нам именно его. Что мы на нем видим? Значит, фрагмент картины? И все? А ты что за мазня? Это не подпись, слишком неразборчиво. Это может быть что угодно. Может, Наташа нам поможет? Все-таки она хотела нам ее показать, правда? Нужно сначала ее найти. Она уже должна быть здесь. Точно. А что потом? Может, еще немного поклюемся по городу? Может и так, но я думаю, что лучше собрать, но то, что мы знаем, и попробовать понять, куда двигаться дальше. Может, пропустим по стаканчику у меня в офисе? Знаешь что, после всего этого выпивка будет очень кстати. Правильный ответ. Так, новое место. Итак, подводим итоги. Вот. Крошечный киоск в самом сердце холмов Калаверы. Он маленький, почти невидимый, но скрывает одну из самых важных вещей в этой тухлой дыре знания. Так. Значит, выходим. Значит, куда там? В офис или Кошенко? Отель Атлас. В офис. Ну, нам оставалось только продолжать расследование там, где оно началось. В темной квартирке, которую я зову домом. Единственной зацепкой был список, который дал Филмор. Впечатляющие имена, но что это значит? И почему Наташа хранила его в тайне от нас? Но что важнее всего, как все это связано со смертью Деборы? След остывал, как и воздух на улице. В черных облаках, закрывающих звезды, было что-то неспокойное. Молюсь, чтобы они не принесли ранний снегопад. В этой ночи было уже достаточно боли. Так что мы здесь делаем? Пытаемся успокоиться. Я бы выпил. Естественно. Еще мы, конечно, пытаемся собрать зацепки воедино и понять, что делать дальше. И что дальше, Орел? Посмотрим, что мы успели узнать. Итак, как началось это дело? Расследовать. Так, возможно, так. Пришла Дебора. The Gangster Lower. Так, предметы. Так, любовница гангстера, странные угрозы. А куда, как это лепить? Ну давай вот сюда. Странные угрозы. Да, это наверняка правильно. Так, ключ Наташи. Она принесла ключ Наташи? Так. Так. То есть я еще веду это. Понял. Так, давай сюда. И это все вот сюда. Кто? Так, дальше, типа, да? Так, мы потом... Льюис. Так, Оливия.
Так, мы пошли вот за вот этим. Ибн. Дебора. Чё, куда? Возможные подозреваемые. Подсказки. А, возможные подозреваемые. Погоди, и чё? Ключ Наташи. Нет, Стрэндж. Так, ну вот, не уверен. В смысле? Может, это важно, но не сейчас. Чё это? Почти, но не совсем. Точно. Странная угроза. А. Так, ну и чё? Так, Наташа угроза, но в чем связь? Они явно были для нее. Из-за них на нее падает подозрение. Они от нее. Они явно не для нее. Они явно были для нее. Ну, погоди. Что мы узнали? Из них на нее падает подозрение. Из-за них на нее падает подозрение. Скажем так, это властная женщина, да? Чрезмерно властная женщина. А в верхушке чисто, как она сказала, список мужской. А чем она занимается сейчас, помимо того, что поет и клуба, а? Может быть, она как-то пыталась либо отвлечь внимание Льюиса, этого крысы, и как-то попасть туда вверх. Из-за них на нее падает подозрение, а не от нее. От нее. Так. Наташа и угроза, но в чем связь? Они от нее. Погоди, в натуре она должна была приехать нас ждать. А что насчет она завалила свою помощницу, а? Что это у нас? Точно. Так. Магнум, это наше письмо. И что дальше-то как? Это я понял, все, не от нее. Так, а дальше, а как обновить? Дебора. Ну давай вот так вот, Дебора. Любовница гангстера. Ну давай вот сюда, ни хрена. Ключ Наташи. Что-то я не могу разобраться с этим управлением. И чё? Испуганная кошка. Точно. И чё точно? Чё делаем-то, шеф? Чё ничего ни с чем нельзя больше взаимодействовать-то, а? Предметы. Ну и чё? Это чё? Наташа. Ну сюда. Они от нее. Ну, поставили. И чё? Они от нее. Чё дальше? Просто я пытаюсь понять вообще, с чем мы работаем. Записки, имена. А можно посмотреть имена поближе, или это не важно? Я могу взаимодействовать с этим. Почему я могу вот взаимодействовать с этим? Давай вот сюда, вот так как-нибудь, ну. Только вот так и все. А нет, ничего. И чё? Кнопки никакие не работают. Подсказка. Тише едешь, дальше будешь. Сосредоточься на символах. Вы сопоставили улики. Если сделаете все верно, придется ответить на 3 вопроса. Попробуйте думать как Сонни. В большинстве случаев очевидное решение верно. Капец, ну мне просто непонятен интерфейс. Как мне? Здесь 1 из 3. Наташа и угрозы. Но в чем связь? Да не от нее, они явно не для нее, из-за них на нее падает подозрение. Они явно были для нее. Они от нее, допустим. Я ставлю опять в очередной раз. Я вот могу пододвинуть.
Возможно, я подозреваем. Льюис. Льюис. Да почему я его Льюисом? Да нет, не я! Ладно, в принципе, на этом пока остановимся, да. Посмотрим, может, я разберусь чуть дальше. Спасибо за просмотр, ссылки находятся в описании под видео. Лайк, подписка, все дела. До скорого, пока!